И всем привет, ребята! Вы на канале Лера Лесокрафт, и сегодня я буду играть в игру выжить 99 ночей в лесу. Это очень популярная игра, и всем она нравится. Кстати, об Роблоксе и об играх. Наверное, вы спросите, почему у меня совсем другой скин? А потому что я играю на другом устройстве. А на другом устройстве у меня другой аккаунт и другой скин. Так что, если что, вы не волнуйтесь. Иногда мой обычный старый скин будет к вам заглядывать. Ну что ж, начнем. Итак, ночь уже приближается, а костер еще до сих пор не горит. Сейчас мы быстренько добудем чуть-чуть этого хвороста, и у нас будет небольшой костер. А то все равно скоро ночь. Ой, ночь уже началась. Надо быть осторожными, а то может появиться олень. Так, лучше поспешить. Да, конечно, немножко страшновато. Но главное делать все быстро. Так. Так. Берем. Расширяем огонь. О, а рядом деревце есть. О, и день как раз наступил. Это хорошо, но почему-то мы оленя не увидели. Это странно. Так, мы уже в день второй проживаем. Блин, почему костер так быстро тушится? Надо со спринтом бегать. И делать все очень быстро. Ну так, у нас там информация. Торговец меха прибыл сегодня. Ну, мы к нему, может, потом сходим. Сейчас нам главное, чтобы костер доступил до 100. О, огонь доступил 100. Как-то стало больше. Вот и хорошо. Вот так. Так, давайте сходим туда. Это еще что такое? Туалет? Хм. В лесу есть собственный туалет. Прикольно. Необычненько как-то. Так, сейчас еще отрубим. Пум-пум-пум. Идем. Кроличья нога. Так, посмотрите местонахождение. Иди на малыш.
Волки, волки. Фух. Кажется, я убежала от них. Волки — это моя слабость в этой игре. Так, ладно, я думаю, мы за безопасные пределы попозже сходим. Скоро ночь будет. Нам же костер надо сделать. Так. Вот. Да блин. Так, вот так берем. Ночь, уже ночь. Вот так. Кажется, я что-то услышала. Может, где-то олень поблизости. Надо оглядеться. Так, пока никого не видно. Такое чувство, что он сейчас где-то появится. Этот олень. Но где, неизвестно. А это самое опасное. Это что? Кажется, это зайчики. Ну ладно, так и быть. Пока что срубим деревья. Так. Быстренько, быстренько. Ой. День наступил, но оленя опять и не было. The carnival is in town. Чё это такое, вообще понять не могу. Так, мы еще чуть-чуть сделаем костер и будем осматривать территорию, думаю. Я есть хочу. Крольчатинку надо поймать. А ну стоять. Так, мацель. Поджарим. Съедаем. О, вот еще крольчатинка. А ну стоять. А ну-ка, кому сказала? Мне еда нужна вообще-то. Жарим и едим. О, еще один зайчик. О, ты мимо пробегаешь как раз, это хорошо. Все, мяско есть. Ну ладно, пойдет пока что. Можно идти исследовать территорию. Так, тут деревья, тут могила. Так, там-то сям. Там волки.
У меня есть мешок. Он довольно хороший. Ночь приближается. Волк. Бежим. Фух. Еле как убежала. Так, что же мы будем делать? И все-таки где же олень? Что-то я его не вижу. Странно как-то. Может, он не выходит погулять ночью? Вроде как было написано в объявлении еще перед игрой, что тут поселился олень. Но может, он уже сбежал. Струсил, может. Вдруг сюда кто-то придет и убьет меня. Хотя было бы странно слышать такое от оленя. Ну, страшного оленя. Эх, где же он? Ничегошеньки не понимаю. Так, огонь маленький. Ладно, схожу погуляю. Что это за странные звуки я слышу? Где-то тут. О, день. Да, загадочно. Очень загадочно. Ой, и костер почти потушен. Ну ладно. Подумаю, что мне делать. Ладно. И на такой таинственной ноте, думаю, пора закончить мое видео. Сегодня мы играли в 99 ночей в лесу, высматривали оленя, но он не появлялся. Я зашла посмотреть туалет, который я, если честно, никогда не видела. И также убежала от волков, которые чуть меня не съели. Ну, в общем, ой. Надо что-то срочно делать с огнем. Ну ладно, это я сделаю уже закатом. В общем, подписывайтесь на мой канал. С вами была Лера и канал Лера Лисакрафт. Всем удачи и пока-пока. И хороших вам и удачи вам игр в играх в Роблоксе. Пока-пока.